ты не спрячешься же там. Уложила гада. Это опять там залез. Отмечаю цель. А давай что-нибудь сделай там, я это сразу пристрелю, но. Же вылазить не собирается, жесть. Бля, классный ствол такой, мне понравился. Ну с пола пойдет он вообще. Пола реально топовый. Да? Не люблю такой прицел, почему? Ёпты, ни хрена там разбор. Где он за мной бегает? Нашла броню. Нашла броню. Че, он из-за принципа какого-то не берет? Ладно, хрен с ним, я там мартоводом был. Ваша задача — уничтожить цель на ликвидацию. Границы безопасной зоны смещаются. Есть медкомплект. Противник потерял ваш след. А. Вы в безопасности. Хорошая работа. Урод ебаный. Да не, я не так. А этот них. Над нами вражеский ППЛА. Союзная посылка с комплектом уже в пути. Вижу движение. Опс.
Все нормально. Держись. А чего он комплекта не взял? Цель на ликвидацию отмечена. Убейте ее. Какой-то чудной. Зона идет. Транспорт отмечен. Блин, все равно мне не нравится, как он бегает, короче. Больше в деревне никто не живет. О май. Вот уёбище, еба. Он меня уёбищем назвал. Я поведу. Это опять он же, короче. Посылка с комплектом уже в пути. Над нами вражеский ППЛА. Внимание, газ! Найдена новая безопасная зона. Противник высаживается в районе операции. Меняю позицию. Опять я буду виноват сейчас. Так, нам до комплекта надо. Над нами вражеский ППЛА. Приближается вражеский солдат. Приближается газ. Время выполнения контракта истекло. Мы потеряли цель. Готов. Жесть, этот со мной там просто бегает. Блять, дурачок какой-то. Sorry, bro, sorry. Они его нокнули, короче. Над нами вражеский ППЛА.
Это уже не тёп. Он постоянно не доодевает. Да-да-да, это моя машина. Броню постоянно не одевает. Противник высаживается в районе операции. Второй раз он. Газ рядом с вами. Безопасная зона сместилась. А чё он смеется-то? Хватит уже по мне стрелять! Вижу движение! Вижу движение! Хрена тебя призит, братан! Блядь, нахрена он идёт за мной? Вражеский БПЛА. Я броню. Дайте мне патронов, сука. Иду туда. Газ перемещается. 50 игроков все еще живы. Доброй охоты. Цель на ликвидацию отмечена. Убейте ее. Все в безопасной зоне. Он, короче, за мной как хвост бегает. Блядь! Ты прикинь! Откуда, блядь? Жесть!